этом видео мы хотим представить вам очередной выполненный нами проект биокамина под заказ, который полностью изготовлен по размерам и предпочтениям заказчика. Параметры биокамина таковы: длина 880, высота 520, а глубина 250 мм. Биокамин имеет несколько особенностей. Одна из них — его открытость с 3 сторон, спереди и по бокам. Он является торцевым, то есть пламя можно будет увидеть практически с любой части комнаты. В качестве опции в данном биокамине установлены тонированные жаростойкие стекла спереди и по бокам, имеющие высоту 100 мм. Другой особенностью данного проекта можно назвать использование тонированного жаростойкого стекла стемалит на задней стенке для объемного отражения пламени. Кстати, только наша компания может предоставить тонированное жаростойкое стекло стемалит для низа и топливного блока очага биокамина. Огонь будет красиво отражаться не только снизу на поверхности топливного блока и задней стенки, а еще и в тонированных стеклах, установленных по периметру биокамина. Хотим обратить внимание еще на одну опцию в данном проекте биокамина. Это ячейки аромаотверстия в топливном блоке под эфирные аромамасла, при добавлении которых приятные запахи создадут во всем помещении неповторимый комфорт. Камин будет гореть и вкусно пахнуть. Для удобства наших будущих клиентов мы можем предоставить чертежи и технические задания на первоначальном этапе для работы строителей, которые смогут по данным чертежам подготовить специальную нишу под биокамин. По заказу клиента мы изготовим биокамины абсолютно любых размеров, форм и опций. Для желающих можем установить стекла полностью во всю высоту, спереди или сбоку, а также сделать открывающиеся или откидывающиеся дверцы. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.